Так, ну что, парни, короче, хавальчик у нас получается на диагностике. По подвеске все идеально. Короче, обнаружилось то, что сам фаркоп ослаб. Его нужно подтянуть. Сейчас мы будем подтягивать. Короче, ослаблю болты. А здесь получается вот 2 болта на крюк. 6 болтов к раме, ну, к кузову. И еще вот здесь вот с двух сторон болты, которые поперек стягивают. Ну, блин, сильно ослабло. Так что обязательно, ребята, кого фаркопы, надо перед поездкой вот это делать. Потому что у меня скрежет стоял конкретно, но вы слышали. Так, это у нас получается ключи на 19 здесь. С двух сторон, по 2 болта здесь и 3 болта, которые сверху, с каждой стороны. Там чуть поменьше, наверное, на 17. Так, ребят, как вам их показать? Вот, видите, вот здесь 2, и вон там еще 1. Смотрите, как легко идет. Прям все ослабло. Да, прокручивается. Так, ребят, камера, не знаю, передает, нет. Так, ну что, выкрутили болт, потому что он прокручивается. Сейчас будут менять закладную. Ну что, вот моя резина Pirelli, слушайте, ребят, просто огонь. Pirelli Zero уже 2 года. Просто кайф. Так, меняем клипсу, потому что немножко отошла и стала подпирать колесо, когда поворачиваешь. Сейчас клипсу заменим и все. И еще сказали то, что 20% колодок. Короче, новые покрышки. Вот здесь увидел Maxxis 717 Bravo AT. Слушай, ну приятный рисунок такой, то что можно и по асфальту ехать, и по несильному бездорожью. Ну хорошо смотрится. 265 65 R17. Прикольные колесики. Красивый рисунок. Короче, все по все 1200 рублей. Считаю, цена вообще класс. Так, ну что, подвеска это была не подвеска. Оказывается, это был фаркоп, который нужно было затянуть, ребят. Поэтому едем тестировать фаркоп. Сейчас я прицеплю автодом и посмотрим, будут скрипы или нет. Все, буквально мгновение, и я буду на месте. Ну что, как вы думаете, смогу ли я один его повернуть? Так, вот он фаркопчик, вот он хавальчик. Офигеть, как туго. Да, один могу.
Ручник есть? Да. Слушайте, ну я прицепил автодом. Вот сейчас я проезжаю лежачих полицейских. Там не видно ничего, потому что там автодом сзади. Короче, все. Оказывается, весь этот шум очень неприятный был от того, что был плохо, вернее, ослабли болты фаркопа. Мы их закрутили, все великолепно. Так что обязательно перед сезоном проверяйте фаркоп, протягивайте его, и все будет хорошо, ребят. Вот такая вот у меня, видите, учусь на своих этих, ну не то что ошибки, а вот именно набираюсь опыта. Вот такая вот ситуация. Все, всем пока, всем удачных дорог, всем хорошего года и интересных путешествий. Все, всем пока.